Ну что, продолжаем нашу маленькую стройку. Если не смотрели первую часть, обязательно загляните. А мы идем дальше. Арда героически прикручивала лавочку во всех возможных позах. Затем я прошлась по стенам шлифовкой и подготовила их к покраске. И вот здесь должна была быть покраска. Но я настолько увлеклась процессом, что вообще забыла все это снять. Поэтому просто поверьте на слово. Ну а дальше, конечно же, купила крючки, искала их, наверное, месяц, потом еще их красила. Ну и это, естественно, не финальная часть. Сейчас осталось дождаться декор, пленку, еще несколько деталей, и тогда будет уже третья финальная часть, где я покажу полностью прихожую.